Здравствуйте, дорогие друзья и гости нашего канала. Хотелось бы вернуться к теме о способах хранения моркови. В течение многих лет после уборки урожая и подсушивания мы опускали ее в погреб с частью ботвы и таким образом хранили до весны. Хранилась она очень хорошо. Единственный минус видели в том, что ботва прорастала к весне, но сама морковь оставалась крепкой, и все вроде нас устраивало. Но в комментариях один из посетителей нашего канала написал о том, что ботву моркови перед закладыванием ее на хранение нужно обрезать с частью корнеплода. Несмотря на то, что к тому времени уже стояла середина декабря, мы решили достать свою морковь и обрезать ботву. Так как в это время свежие срезы просушивать было негде, мы просто обмакивали их в золу. И вот сегодня 16 апреля. Достали из погреба очередную порцию моркови. Хотим показать, что действительно морковь без ботвы хранится замечательно, не гниет и не сохнет. А самое главное, она сохраняет сочность и аромат. Для сравнения вкусовых качеств мы оставили на хранение несколько штук моркови с ботвой. Оба вида моркови на ощупь крепкие, твердые. Морковь мою и чищу. Слева морковь, которая хранилась с ботвой, а справа со срезанным верхом. Теперь видно, что морковь без ботвы имеет более яркую оранжевую окраску по сравнению с морковью, которая хранилась с ботвой. Ее внешний вид более тусклый, цвет ближе к белому, и на вид она сухая, не сочная. Разрезая обе моркови, морковь без ботвы сочная, ароматная. Корнеплод с ботвой сухой, я бы сказала, деревянный, без морковного аромата, не аппетитный. Однозначно, что теперь ботву моркови после уборки урожая мы будем срезать для лучшего хранения корнеплодов и качественного сочного вкуса. Запасов моркови у нас хватит до следующего урожая. Постараюсь не забыть и показать ее сохранность в июне. Где-то в конце мая 2/3 оставшейся моркови пропускаю через терку-шинковку или блендер, раскладываю по пакетам и убираю в морозильный ларь. А 1/3 часть моркови оставляю целиком. Таким образом, в любое время года к любому блюду у нас всегда есть этот витаминный овощ. Совсем скоро уже начнется посев моркови. Мы выращиваем этот овощ только из семян на ленте и всегда бываем с богатым урожаем. Благодарим всех за просмотр. Желаем вам качественных семян и хороших урожаев. Оставайтесь с нами. До новых встреч!